маленькая. Всем привет! С вами Творимный Свет, и сегодня мы будем следить за моей кошкой. Если честно, это почти не кошка. Это как бы потом предок рыси. Но потом она стала кошкой, как бы. Мяу. Она любит свет. Идет на свет. Посмотрите. Мяу, мяу, мяу. Китти, мяу, мяу. Нельзя, солнышко. Кто такая хорошенькая? Она мне сюда лезет вечно. И извините, снова извиняюсь, что я так долго осторожная. Знаете, как я ее назвал? Снежинка. Она мне любит много залезать на спине. На спину любит залезать. Ну, так, летай. Слезь. Больно. Ну, кто такая маленькая? Оп. А я здесь. А тут. Ой. Немножко помешали ей спрыгнуть. Извиняюсь. И любим играть с ней. Она классная такая киска. И также. Погодите минутку. И как видите, это морская свинка. Она тоже любит играть. А сейчас она висит. Боится кота. Потому что кот действительно недружелюбный к моей мышке. Сейчас вы в этом убедитесь. Видите, она боится мышки. Сначала боится, а потом уже закатывается вот такая вот физиономия. То есть физика. Котик сейчас что-то не хочет трапезничать. Видите? Извините, я немножко камеру не туда подверну. Вы не увидели, как она пыталась укусить морскую свинку. Ляська снежненькая. Друзья навеки. Кутю-кутю. Кто такая красивая? Кто такая у меня красивая? Ути-пути.